Привет всем любителям скрэмблеров и мотокастомайзинга. Как вы помните, в прошлой серии мы закончили работу над баком. Вот такой замечательный бак у нас получился. И как видно, теперь задняя часть абсолютно не соответствует передней, ни конструктивно, ни визуально. Поэтому сегодня попробуем по максимуму добить заднюю часть, а именно поработаем с рамой, сделаем новое сиденье и поработаем с задней светотехникой. Так что устраивайтесь поудобнее, заваривайте чаек, кофеек и поехали! Вот и промежуточный результат. Приварил новый хвост, также крепление для крыла, укоротил штатное крыло и вот таким образом его прикрепил. А среднее отверстие будет использоваться для крепления уже самого сидения. То есть оно будет сквозным через крыло. Так что сейчас продолжаем работу и делаем уже сиденье. Итак, стеклопластиковая база сидения готова. Вот такая получилась конструкция. Из нюансов пришлось сделать утолщение из пенопласта в середине, чтобы выровнять вот эту поверхность, чтобы поролон лег ровно на сиденье. Вот, поролон будем использовать вот такой вот. Обычно используется для сидений для разных мотоциклов. Вторичной переработки, довольно плотный. Сначала придется проклеить вот эти боковые части, потому что они утоплены вниз. Потом уже делать верхнюю часть. Вот, также в процессе вклеил сюда болт, чтобы крепить сиденье вот в этой скобе. Вот, то есть поролон будет лежать вот так, а по бокам будут такие врезки. Резать поролон решил канцелярским ножом, обычным, с широким лезвием. Склеить попробую обувным клеем. Не знаю, что из этого получится. Вот, и потом обработаю вот таким кругом для болгарки. Лепестковый круг.
так вот я обработал поролоновую часть, вывел форму, снял фаски, скруглил. Вот здесь вот внизу пришлось вставить более плотный поролон, чтобы не проваливалась вот эта часть, была горизонтальной. Вот, в общем, получилось, на мой взгляд, нормально для первого раза. Вот, и сейчас едем к мастеру. Приехали в мастерскую, вот сиденье, сейчас посмотрим. Я сразу снимаю на камеру. Мастер Боян, Далибор. Ну, шикарно. Наутички Sky to je zovete na srpskom. Na UV zrak, na slanu vodu. Пішла користі на яхту, то je dobro. Да. Как поглядам. Вроде 16 евро метр уже. Вот мы снова в мастерской, установил сиденье. Подошло идеально, сидит как влитое. Вот такие мастера живут в Черногории. Материал эко-кожа. Они его здесь называют Наутички Sky, потому что она хорошо подходит для различных плавсредств, устойчива к воздействию солнца, соли и ветра. Так что за этот момент я спокоен. Продолжаем заниматься задней частью мотоцикла. Ну вот я вырезал заднее крыло из такой канализационной трубы. Задний фонарь пришпандорил с помощью супернадежной изоленты. Вот, думаю, так и оставить. Все супернадежно получилось. А большего и не надо. Шутка! На самом деле все будет примерно так. Крыло уже закрепил на болтах. На 3 точках внизу. Вот. На крыле крепится уже фонарь с поворотниками на алюминиевом кронштейне. Уже сделал проводку под сиденье. Так что сейчас покрашу все детали, все соберу и покажу, как работает. Ну вот и покрасил детали, все установил на место. Здесь вот еще планирую потом прикрепить номер, потому что у этого фонаря есть подсветка номера. Вот, надо будет регистрировать мотоцикл. Как видите, раму окрасил в черный цвет из баллончика. Нашел очень хорошую краску. Вот, крыло окрашено вот в такой цвет морской волны. По краскам, в общем, вот это вот уже проверенная временем мной серия Premium Quality дупликалов. Это блестящая краска, отлично красит металл. Морская волна — это немножко другая краска, она для гибких поверхностей. Тут где-то написано Super Flexible и без праймера используется. Как раз крыло у нас из унитазной трубы, из полипропилена, и отлично подходит как раз для гибкого материала. По проводке постарался уложить ее как можно компактнее, вот в этот желоб сбоку. Здесь временно датчик температуры поместил пока в эту нишу. Вот, также поменял реле поворотников, оно бесконтактное, то есть не щелкает при включении, и у него более широкий диапазон настройки частоты. Ну, на сегодня это все доработки, друзья. Всем мира и добра, подписывайтесь на канал, в следующей серии будем делать выхлоп. Пока-пока!